хорошую поездку. Погода благоволит. Вот так вот. О, я тут даже поработаю гидом. Коротко наш план. В 10 часов нас ждут в Прейли музей кукол. Все оплачено. Ваше пребывание, фото, переодевание. Час нас ждут на улиточной ферме. Мы посмотрим, как у нас в Латвии собирают улиток, выращивают улиток, готовят улиток. Можно будет купить с собой готовые изделия из улиток.